Она посмотрела мне прямо в глаза и сказала это так, словно выбрасывала прошлонедельный салат. Моя бывшая все еще знает, как со мной обращаться. Ни дрожи, ни вины. Только этот маленький самодовольный наклон головы, который говорил, что она думала, что чего-то захочет. Мы только что поужинали. Если курицу и холодное молчание можно назвать едой. Я спросил, не хочет ли она пойти куда-нибудь выпить? Может, в кино, куда-нибудь. Куда угодно. Ее ответом было очередное пожатие плечами. Затем эта фраза. Эта чёртова фраза. Я не кричал, ничего не бросал, не спрашивал, кто он такой или когда это началось. Я просто стоял и смотрел на нее, как на совершенно незнакомую женщину, которая вошла на мою кухню и начала перестраивать мою жизнь. Затем я прошел по коридору, открыл наш спальный шкаф и достал старую кожаную дорожную сумку, которой не касался годами. Я бросил туда ровно столько, чтобы стало ясно, что я не убегаю. Я уходил чистым, острым, не оправдываясь. Она последовала за мной по коридору, скрестив руки, ухмыляясь, как какой-то школьник, только что выигравший конкурс по взглядам. «Вау, правда? Это все? Ты просто собираешься собрать вещи и сбежать?» Я не ответил. Я даже не посмотрел на нее. Но я открыл сейф за книжным шкафом. Да, тот, к которому она так и не потрудилась узнать комбинацию. И достал черную огнеупорную папку, которую я тихо собирал последние 6 месяцев. Она склонила голову, увидев ее. «Что это?» Я застегнул сумку. «Не сегодня», — сказал я, повторяя ее слова. Затем я ушел. И прежде чем мы пойдем дальше, если это зацепило вас так же, как меня в ту ночь, сделайте мне одно одолжение. Подпишитесь. Более 90% из вас слушают без подписки. Но этот канал работает на реальных историях и настоящем огне. Ваша поддержка имеет огромное значение. Вернемся к Наталье. Она не звонила, не писала, ни той ночью, ни на следующее утро. В этом-то и дело с такими людьми, как она. Они думают, что молчание означает силу. Они не понимают, что для некоторых из нас молчание — это скальпель. Вы используете его, когда работа уже наполовину выполнена. Она, вероятно, думала, что я ныл в каком-нибудь убогом мотеле, ел еду на вынос и сожалел обо всем. Чего она не знала, так это того, что я ушел не только с зубной щеткой и носками. Я ушел с планом, списком и каждым документом, который она когда-либо подписывала, не читая. Потому что 6 месяцев назад, когда начались головные боли и участились девичьи вечера, я начал обращать внимание не на нее, а на все вокруг нее. Наши счета, наше совместное имущество, ее самодовольная привычка пересылать мне вещи для подписи. И я стратегически подписывал, пока она скучала по мне. Я тихо переводил все ключевые активы в новые компании, трасты, ООО, все юридически оформлено, все пуленепробиваемое, некоторые даже на ее имя, но запертые изнутри. Наталья понятия не имела, что кондоминиум на пляже, который она называла своим убежищем, технически принадлежал подставной фирме, где я был указан как управляющий партнер, или что курортная недвижимость, из-за которой мы спорили неделями, больше не принадлежала нам. Она была продана другой подставной фирме, чей почтовый ящик находился в складском помещении в Неваде, а затем была резервная копия электронной почты. Я дублировал наши облачные аккаунты. Не чтобы шпионить. Сначала нет, но в тот день, когда она оставила свой ноутбук открытым, и я увидел подтверждение бронирования отеля под другим именем, это изменило все. Сбросы паролей, бронирование, заметки в Винмо для Дэя — все это рисовало картину. Она думала, что я слишком стар или слишком устал, чтобы заметить. Я никому не говорил. Ни брату, ни адвокату. Пока нет. Но я начал готовиться, потому что Наталья не просто предавала мужчину. Она шла по минному полю. Она не знала, что я 30 лет учился строить. Тихо, стабильно, из бетона и стали. В ночь, когда я ушел, я не хлопнул дверью. Я ничего не сжигал. Я не плакал. Я поехал в маленький арендованный домик, который подготовил за неделю до этого. Ключи под ковриком, коммунальные услуги уже подключены. И я сел, открыл свой ноутбук и начал фазу 2. Тем временем дома она, вероятно, наливала себе еще один бокал вина, представляя меня в каком-нибудь жалком маленьком мотеле, скучающем по ней. Она понятия не имела, что буря уже началась,
и она стояла в самом центре с железным прутом в руке. Она бы не осознала этого, пока не пришла Дженна. Но к тому времени было уже слишком поздно. Дженна пришла на следующий вечер, все еще в рабочей одежде, держа бутылку красного, как будто это было предложение мира. Наталья едва оторвалась от дивана, где развалилась как кошка, только что опрокинувшая стакан и обвинившая во всем гравитацию. Она усмехнулась, когда Дженна вошла, уже наливая 2 бокала, прежде чем подруга успела снять туфли. «Ну», — сказал Натали, вращая вино, как злодейка из мыльной оперы. Старик наконец-то собрал свои фланелевые рубашки и сбежал. Взял эту странную папку. Наверное, наполнена брошюрами о пенсии из злобы. Дженна не засмеялась. Она даже не притворилась улыбкой. Она сидела напряженно, примостившись на краю дивана, как будто не хотела слишком близко подходить к тому огню, который разожгла Натали. «Я думала, ты сказала, что он не знал о Дереке». Наталья закатила глаза. Он не знал. И если бы знал, что он мог сделать, написать об этом в Nextdoor, он не то чтобы мистер Драма. Дженна наклонилась вперед, брови сведены. В этом-то и проблема. Он не занимается драмой. Он занимается растениями, структурами. Помнишь патио, которое он построил у меня на заднем дворе? Тихо, быстро, чертовски прочно. Он не сказал ни слова. Просто появился с чертежом и превратил гравий во что-то постоянное. Наталья. Ричард не спорит. Он строит месть, которая не выглядит как месть, пока она не станет бетонной. Наталья отмахнулась от нее, полусмеясь. «Ты драматизируешь». Дженна не сдвинулась с места. Вместо этого она достала телефон из сумки. «Хорошо, тогда объясни это». Она открыла электронное письмо и протянула его. Наталья взглянула, и ее ухмылка дрогнула. Cinder Compliance in Internal WestfordCapital.com. Тема «Срочно. Требуется немедленное действие». Тело письма. Пожалуйста. Ознакомьтесь с вашими недавними раскрытиями информации относительно внеофисных поездок, финансируемых за счет корпоративных грантов на оздоровление. Нераскрытие романтических или личных отношений с соответствующими лицами может привести к внутреннему расследованию и возможным санкциям. Прикреплен флажок записи календаря, имя, отель, ее имя, Дерек. Тот же Дерек, который когда-то был просто другом, тот же, кто все еще работал консультантом в ее фирме, тот же человек, который до сих пор был всего лишь призраком в ее ночных шепотах. Пальцы Натальи сжались вокруг телефона. Как, черт возьми, это было помечено. Дженна, ты думаешь, Ричард не заметил, что ты вела себя странно месяцами? Что он просто собрал вещи и ушел, как брошенная собака? Натали, этот человек не оставляет следов. Он медленно накапливает давление, и когда оно разрывается, он уже находится по другую сторону горы. Натали закусила губу, снова сканируя электронное письмо, как будто второй взгляд мог изменить содержание. Но как он вообще мог получить доступ к системам моей компании? Дженна моргнула. «Нат, ты ему все переслала. Ты использовала его ноутбук, когда твой сломался в прошлом году. Помнишь? Ты сохранила свои рабочие пароли в Chrome. Я видела, как ты это делала в том домике у озера. У тебя буквально была папка с названием HR Stuff на рабочем столе. Я удалила ее». Наталья зашипела. «Конечно, ты удалила ярлык», — ровно сказала Дженна. «Ты думаешь, это что-то значит для парня, который раньше управлял строительными контрактами с военными субподрядчиками?» У Натальи упал желудок. «Ты преувеличиваешь». Дженна открыла еще один файл на своем телефоне. Этот только что попал во внутренний чат Вестфорд. Имена еще не названы, но они начинают шептаться. Анонимное заявление на портал соответствия. Полная документация. Анонимная как же. Наталья залпом выпила вино. Ладно, предположим, он отправил. И что? Это легкое наказание. HR ерунда. Я выживу. Может быть, сказала Дженна, внимательно наблюдая за ней. Но если это его первый ход, тебе лучше молиться, чтобы это было только по корпоративным делам. Потому что если он строит что-то прочное, он не остановится на твоей работе. Он вырывает фундамент тихо, тщательно. И если ты смеешься сейчас, то потому что все еще думаешь,
что это ты держишь карты. Лицо Натальи наконец-то дрогнуло. Она встала, подошла к кухне и налила еще один бокал вина. Ее рука дрожала. «Ладно», — пробормотала она. «Ладно, он зол. Я слышала, его гордость задета. И что? Он рассылает какие-то письма, заставляет меня выглядеть плохо. Он успокоится». Дженна не ответила. Она просто смотрела на нее. И затем медленно сказала: «Ты все еще думаешь как человек, который может извиниться и выйти из положения. Но ты не просто задела его гордость. Ты оскорбила неправильный тип тихого человека». Наталья моргнула. «Что это значит?» «Это значит...» Дженна тоже встала. Голос ее был низким. «Он не успокаивается. Он действует». Она взяла свою сумочку. «А ты все еще сидишь в доме, который он owns, с коммунальными услугами на имя, которое ты никогда не удосужилась проверить. Ведешь себя так, будто твои шутки не имеют последствий». Дверь щелкнула за ней, и впервые за неделю Наталья не чувствовала контроля. Она чувствовала себя наблюдаемой, просчитанной, превзойденной. На следующее утро Наталья проснулась в кровати king size, которая казалась слишком пустой и слишком тихой для той, кто думал, что только что выиграл. Она зевнула, потянулась и потянулась за iPad Ричарда, все еще синхронизированный с общим календарем, который они когда-то использовали для планирования отпусков, ремонта дома, званых ужинов, когда они притворялись функциональными. Но на этот раз, когда она коснулась приложения, она увидела сообщение, которого никогда раньше не видела. «Доступ запрещен. Разрешения календаря отозваны». Она моргнула. Попробовала снова. Тот же результат. Пробормотала она. «Какого чёрта?» Затем попробовала семейный ноутбук. То же самое. Общий цифровой мир, в котором они раньше существовали. Пш! Она даже не заметила, как щелкнули замки. И так она сделала то, что делают такие люди, как она, когда контроль ускользает из их рук. Она взяла телефон и начала лгать. Она позвонила Лизе, бывшей помощнице Ричарда, милой, доверчивой Лизе, которая всегда обожала мисс Натали. Наталья включила свой самый мягкий, самый срочный голос. «Лиза, привет. Прости, что беспокою. Телефон Ричарда должно быть выключен, и я... Мне просто нужно знать, где он. Это семейная чрезвычайная ситуация». Пауза. Лиза поколебалась. Затем. Боже, ее сердце слишком острое и склонное к проблемам. О, он в Колорадо. Думаю, он говорил что-то про эскроу и встречи по соответствию. Что-то про файл Evergreen. Ты, наверное, знаешь больше, чем я. Наталья чуть не уронила телефон. Evergreen. Она не слышала этого слова больше года. Evergreen было названием ООО, связанным с горным кондо в Аспене. Технически ее маленькое убежище, которое она говорила друзьям, было единственным, что Ричард мне дал без всяких условий. Только теперь она поняла, что никогда не подписывала договор купли-продажи. Она просто что-то подписала. Что-то, что Ричард однажды утром всучил ей за завтраком. «Документы ООО», — сказал он непринужденно. «Мне нужны твои инициалы для налоговых целей». В то время она листала Инстаграм. Она поставила подписи вслепую. И теперь тоже ООО, по-видимому, было вовлечено во встречу по соответствию и эскроу-процесс в Колорадо. Ричард не был в отпуске. Он действовал. Наталья попыталась вдохнуть. Позвонила менеджеру апартаментов в Аспене. Автоответчик. Попыталась снова. На 4-й попытке кто-то ответил. «Здравствуйте. Да, я звоню по поводу квартиры 4С». Начала она. «Я владелица». Пауза затем. «Прошу прощения, мадам. Я не уполномочен предоставлять информацию. Evergreen Holdings указан как основной контакт, и нам было поручено направлять всю связь через юриста». Голос Натальи дрогнул. «Я Evergreen Holdings». «Нет, мадам», — вежливо сказал голос. «Вы указаны как неконтролирующий член. Единственный контакт с контролирующими полномочиями — Ричард Карилли». Щелчок. Она стояла посреди гостиной, прижимая телефон к груди, пытаясь сложить цифры в голове. Аспен ООО «Эскроу соответствие». Слово. Которое она когда-то отбрасывала как скучные деловые дела Ричи, теперь звучало как удары молота.
Она схватила свой ноутбук, лихорадочно ища старые электронные письма, документы, что-нибудь с ее именем и Evergreen. Было несколько пересланных файлов, которые она никогда не читала, просто подписала. Ее подпись, ее инициалы. Но каждый документ имел одну общую черту — мелкий шрифт, и его имя рядом с каждым контролирующим титулом. Он построил кондо, дал ей ключи, позволил ей его обставить, но она никогда им не владела. Он владел. Она попыталась позвонить ему. Прямой автоответчик. Затем она попробовала Дерека. Без ответа. Отправила сообщение. «Ты знаешь, где Ричард?» Ответа нет. Она встала перед большим напольным зеркалом в коридоре. То, которое она купила во время своей фазы современного минимализма, глядя на себя, как будто она могла заметить какой-то видимый изъян. Вместо этого она увидела нечто худшее. Отражение женщины, которая ни разу не спросила, что я на самом деле подписываю. Женщины, настолько привыкшие плыть по поверхности вещей, отношений, финансов, разговоров, что она никогда не замечала, как земля под ногами меняется. Это был не мужчина, переживающий срыв. Это был мужчина, который молча укладывал кирпичи, пока она листала социальные сети и отправляла кокетливые смайлики своему бывшему. Она теряла не просто дом для отдыха, она видела, как ее иллюзии отбирают, не силой, не криком, а бумагами, идеально исполненными, пока она попивала вино и смеялась. Наталья, как всегда, отправилась в свой обычный салон чуть после полудня. На ней были большие солнцезащитные очки, одетая в ту самодовольную уверенность, которая приходит от мысли, что ты на коне. Она поприветствовала администратора своей обычной фальшивой теплотой, взмахнув волосами, как в рекламе шампуня, и взглянув на свое отражение, когда ее вели к креслу стилиста. «Та же стрижка?» — спросил стилист. «Просто освежить», — небрежно ответила она, листая телефон. Она уже была на полпути к составлению сообщения Дереку. Что-то пассивно-агрессивное и соблазнительное, когда стилист подкатил карту. Через 30 минут с волосами, обернутыми фольгой, и латте, остывающим на боковом столике, она потянулась к своей карте, чтобы оплатить депозит. Отклонено. Она моргнула. Попробовала снова. Отклонено. Она неловко рассмеялась. Уф, этот банк. Они так параноидальны насчет мошенничества в последнее время. Позвольте мне попробовать резервную. Свайп. Отклонено. Стилист смотрел на нее как на нечто, наблюдающее за реальным взрывом классового статуса. Наталья выдавила улыбку, щеки напряжены. «Подождите, я просто сделаю перевод. Ничего страшного». Она достала телефон и открыла банковское приложение. Общий счет, который она всегда называла нашей страховочной сетью, исчез. Не низкий баланс, не заблокирован, 0. Баланс 0 Таурус. Транзакционный счет закрыт. Статус карты деактивирован. Она почувствовала, как холод ползет по затылку. Она позвонила в службу поддержки, стиснув зубы, стараясь звучать спокойно. «Привет. Да. У меня возникла проблема с совместным счетом. Похоже, он был закрыт. Этого не может быть». Женщина на другом конце имела мягкий тон того, кто собирается сообщить плохие новости незнакомцу, которого им никогда не придется видеть. «Да, я могу подтвердить, что совместный счет с окончанием на 342 был официально закрыт 6 дней назад. Запрос на закрытие был обработан с подписями обоих держателей счета». Наталья рассмеялась. «Это невозможно. Я никогда ничего не подписывала». Еще одна пауза. «Ну?» — сказала представитель. «У нас есть отсканированные формы авторизации с обеими подписями от 11 марта. Похоже, они были поданы лично в отделении Гленвью. 11 марта. Ее желудок скрутило. Это были выходные, когда Ричард заставил ее пойти в этот дурацкий налоговый офис. Сказал, что ей нужна подпись на форме для вычетов. Просто рутина», — сказал он, подталкивая папку через кухонный стол, пока она листала Pinterest на своем iPad. «Поставь инициалы здесь. Подпиши там». Она не смотрела. Она была на полпути к планированию весенней поездки в Палм-Спрингс с Дженной. Она вспомнила тот момент с мучительной ясностью.
Она вспомнила точное чувство безразличия. Она повесила трубку на середине звонка и бросилась наружу, оставив своего стилиста и фольгированные обертки, как сцену из реалити-шоу. Она села в машину, глаза дико блестели, пытаясь разобраться. Ричард не просто опустошил счет, он ее не взломал. Ему не нужно было, он просто опередил ее на 6 месяцев. Он заставил ее подписать авторизацию на закрытие месяца назад, задолго до едких замечаний, до того, как Дерек снова появился, до того, как она вообще поняла, что эмоционально ушла из брака. Наталья открыла свои текстовые сообщения и искала что-нибудь с того дня. Нашла одно. «Ричард, не забудь заехать в отделение по дороге домой. Им понадобится твое удостоверение личности». Она никогда не спрашивала, для чего. Просто пошла, улыбнулась кассиру, подписала то, что ей подсунули, пошутила о том, что она миссис Карилли, пока налоговые формы не будут оформлены. Они даже посмеялись. Теперь эта подпись лишила ее доступа к более чем 120 тысячам долларов наличных активов, и она понятия не имела, куда они делись. Она открыла приложение своей кредитной карты. Одна оставшаяся карта все еще активна. Лимит 10 тысяч. Она почувствовала, как ее дыхание стало поверхностным. Набрала Ричарда, прямой автоответчик. Отправила сообщение. «Что ты сделал с нашим счетом? Доставлено». Ответа нет. Она уставилась на сообщение. Перечитала его. «Наш счет». И тут ее осенило. Этот счет не был нашим уже несколько месяцев. Она просто не заметила, потому что ей никогда не приходилось, потому что он играл в долгую, пока она играла в одевалке со своими заблуждениями. Небольшая деталь на периферии ее зрения зафиксировалась. Ричард перестал пользоваться их общей картой несколько месяцев назад. Он переключился на использование металлической карты, которую она не узнавала. Она спросила однажды, и он пробормотал. Новый бизнес-счет. Ей было все равно. Такая была игра. Он говорил скучно. Она не слушала. Теперь она сидела. На водительском сиденье арендованного внедорожника руки дрожали, помада размазана, пытаясь понять, как мужчина, которого она считала пассивным, просто щелкнул выключателем и выдернул вилку. Это были не просто деньги. Это было доказательство. Доказательство того, что он наблюдал, как она дрейфовала месяцами, и реагировал как мужчина, который зарабатывает на жизнь строительством. Не с эмоциями, а со структурой. Наталья прошествовала в стеклянную башню в центре города, как всегда. Щелкая каблуками, оставляя за собой шлейф духов, телефон прижат к уху. Она поприветствовала стойку регистрации своей обычной фальшивой теплотой и прошла через охрану, высоко подняв свой бейдж, голову еще выше. Снаружи ничего не изменилось. Ее отражение в зеркальных стенах лобби по-прежнему выглядело остро, собрано, профессионально, неприступно. Но когда она ехала в лифте на 28-й этаж, что-то было не так. Слишком тихо. Она вошла в свой отдел и немедленно почувствовала это. Падение температуры. Коллеги застыли за своими столами. Разговоры прекращались на полуслове. Глаза скользили к ней, а затем отводились, как будто она была радиоактивной. Ее босс, Грег, парень, который обычно не мог удержаться от неуклюжих шуток отца, увидел ее и немедленно отвернулся к своему монитору, делая вид, что не видел. Она замерла на мгновение, впитывая холод. Затем встряхнулась. Люди иногда были странными. Может быть, сезон бюджетирования. Может быть, кто-то другой накосячил, и она еще не в курсе. К полудню пришло электронное письмо. Тема. Встреча HR. 12:30. Конференц-зал Б. Участники. Вы — директор HR, руководитель отдела соответствия. У нее сжался желудок. Она вошла на 10 минут раньше, как будто уверенность могла что-то значить. Села, слишком широко улыбнулась, подождала. Первой вошла директор HR. Без зрительного контакта, только вежливый кивок. Затем руководитель отдела соответствия. Человек, которого она видела только один раз во время онбординга. Он выглядел так, будто предпочел бы быть где угодно. Человек, которому было поручено доставить новости и тихо исчезнуть. Папка на столе уже была открыта. «Мисс Брэдфорд», — начала директор HR.
Ее голос был ровным. «Мы получили документацию относительно потенциального конфликта интересов, который вы не раскрыли. Это касается вашей внеофисной деятельности в прошлом квартале, в частности, саммита по лидерству в области оздоровления в Палм-Спрингс». Наталья моргнула. Я подала послеконференционный опрос и квитанции за проезд. Все было. Руководитель отдела соответствия подвинул лист по столу. Счет из отеля. Выделенная строка номер 204. Бесплатно в рамках вашего контракта с поставщиком. Гость 1 — Натали Брэдфорд. Гость 2 — Дерек Маршалл. Она замерла. Тот самый Дерек, с которым она столкнулась во время той поездки. Тот самый бывший, с которым, как она клялась, у нее нет никаких текущих связей. Тот самый человек, который когда-то работал над учетной записью поставщика, которую ее компания только что возобновила. Ее голос едва работался. Я не знала, что это будет помечено. Это было не очередное письмо, подсунутое вперед. Тема вложения электронной почты. Все еще знаешь, как со мной обращаться. С смайликом от marshallsoft.solutions.com. В итоге. Westforce Capital из Брэдфорда. Вложение. Booking as conform.jpg. Она не могла дышать. Как ты это получил? Директор по персоналу откашлялась. Они были представлены через наш сторонний портал соответствия. Полностью анонимные, но чрезвычайно подробные. Пальцы Натали задергались по бокам. Кто-то прошел через правильные каналы. Ни скандал, ни вирусное видео, просто нарушение политики, корпоративное неподобающее поведение, такое, которое не кричит. Оно просто аннулирует твой пропуск, пока ты говоришь. Она попыталась оправдаться. Это не то, чем кажется. Это была комната. Он просто заскочил. Мы не договаривались. Я даже не думала. Вы не раскрыли ваши отношения. Как ни в чем не бывало, сказал офицер по соответствию. Сам вид неподобающего поведения является нарушением. Но мы не сделали ничего незаконного, возразила она. «Никто не обвиняет вас в незаконных действиях», — сказал директор по персоналу. «Мы оцениваем риски, ответственность, добросовестность поставщиков и нарушение этических норм. Это процедура. Процедура. Самое уродливое слово в лексиконе отдела кадров». В голове Натали проносились мысли. Кто знал? Дженна? Нет. Дженна бы ее предупредила. Дерек? Маловероятно. Он был слишком самосохраняющим. Никаких следов, никаких незавершенных дел, что оставляло только одного человека — Ричарда. У нее пересохло в горле. Он не кричал. Он не появлялся в ее офисе, пьяный и драматичный. Он ей не угрожал. Вместо этого он использовал те инструменты, которые она недооценила — систему. Он отправил это тихо через правильный портал. Никакой подписи, никаких улик. Но много подтверждений. Ему не нужно было, чтобы ее уволили. Ему нужно было, чтобы она была разоблачена. «Что теперь будет?» — спросила она. Голос дрожал. «Мы начнем внутреннее расследование», — сказал директор по персоналу. «Вас не увольняют, но ваш доступ к поставщикам приостановлен. Вас переведут на должность, не связанную с клиентами. На время расследования до получения дальнейших результатов». Наталья слишком быстро встала. Комната поплыла. «Я буду сотрудничать». «Конечно, это просто», — рассмеялась она резким, лишённым юмора смехом. «Просто недоразумение. Старый друг и неудачное время». Никто не ответил. Она вышла из комнаты медленнее, чем вошла. Дверь закрылась за ней, как сейф. Снаружи ее коллеги даже не пытались сделать вид, что не смотрят. Некоторые переглянулись. Одна девушка прошептала, прикрыв рот рукой. Наталья вернулась к своему столу, открыла пустое письмо Дереку и удалила его. От этого добра не жди. Затем она открыла URL портала соответствия просто, чтобы посмотреть. Идентификационный номер отчета был там, с временной меткой. Дата — утро после того, как она сказала ту фразу Ричарду на кухне. Мой бывший все еще знает, как со мной обращаться, по-видимому, как и ее муж. Он встретил ее последствиями, обернутые в профессионализм, доставленные с бантом. Домоуправитель едва взглянул вверх, когда Наталья прошла через мраморное фойе Виро,
роскошного здания, которое она с гордостью называла своим личным аварийным люком. Она бросила ему натянутую улыбку, притворяясь, что все в порядке, притворяясь, что туфли на каблуках, которые она носила, не шатались под давлением. Но как только она свернула за угол к лифтам, она замерла. На двери квартиры 8004 было что-то уродливое. Жирный красный шрифт. Уведомление о выселении, неуплата договорных обязательств. Квартира подлежит немедленному освобождению. Ее челюсть отпала. Она сорвала его с двери, сердце колотилось и вставила ключ в замок. Он щелкнул, но не открылся. Задвижка. Она ударила кулаком по двери. Какого чёрта? Щелчок. Изнутри дверь отворилась. Мужчина в форменной рубашке с логотипом грузчиков на груди приоткрыл ее. «Ты, Натали, что ты делаешь в моей квартире?» Он пожал плечами. «Нам дали разрешение на вывоз вещей. Все уже учтено. Много времени не займет». Она протиснулась мимо него, каблуки яростно щелкали по паркету. «По чьему разрешению? Я плачу аренду за 6 месяцев вперед. Я переводила лично. Я здесь живу». В квартире царил хаос. Коробки полуупакованы. Ее одежда сложена как бы невзначай. Ее туалетные принадлежности в пакетах на молнии на прилавке. В гостиной стоял агент по аренде с папкой в руке. Глаза широко распахнуты от показного сочувствия. «Мисс Брэдфорд», — сказала она медовым голосом, — «мы пытались с вами связаться. Возникли сложности с источником платежа». Наталья подошла. «Никаких сложностей. Я заплатила за 6 месяцев вперед. Вы это подтвердили?» «Да, но платеж поступил от организации под названием Kikes Holdings LLC». Наталья моргнула. «Так вот, на прошлой неделе они инициировали отзыв всех предоплаченных средств в ретроспективе. И поскольку договор аренды оформлен на их имя, мы были юридически обязаны обработать возврат средств и начать процесс выселения». Наталья смотрела, не мигая. «Я не понимаю. Я подписал договор?» Агент медленно покачал головой. «Вы подписали как арендатор, но держатель договора — организация, владеющая правами на квартиру. Это Kikes Holdings, зарегистрированная в Делавере». Комната поплыла. Делавер. Это было любимое место Ричарда. Она шутила, что у его трастовых счетов было больше паспортов, чем у нее. «Почему Делавер?» — как-то спросила она. «Потому что там тихо», — ответил он. «И никто не задает вопросов». Голос Натальи треснул. «Это мое имя на почте, мое имя на домофоне. Ни одно из них не делает вас законным арендатором», — добродушно, почти извиняющимся тоном сказал агент по аренде. «Вы были назначенным пользователем». «Это отдельная категория», — наклонился грузчик. «Нам закончить упаковку спальни?» Наталья повернулась к нему, как дикое животное. «Нет, вы не можете к этому прикасаться. Я здесь живу. Вы не можете». Но тут ее слова застряли в горле, потому что она кое-что вспомнила. 6 месяцев назад Ричард отпустил сухую шутку за ужином. «Ты не первая женщина, которая арендует помещение, которое на самом деле никогда не принадлежало ей». Она не обратила внимания. В то время она думала, что он ссылается на что-то, что видел по новостям. Теперь она поняла, что он предвещал. Ее дыхание стало прерывистым. «Подождите», — сказала она, ее глаза метались. «Если договор аренды недействителен, я могу его восстановить, верно? Я заплачу сейчас. Я переведу средства сегодня. У меня есть деньги». Агент по аренде колебался. «К сожалению, квартира теперь находится в статусе переназначения. Другая сторона уже выразила намерение арендовать. Действует окно блокировки на 48 часов, и вы больше не являетесь авторизованным контактом». Наталья отшатнулась к кухонному острову. Эта квартира была ее тайным миром. Место, куда она отправлялась, когда ей нужно было отдохнуть от Ричарда, квартира, которую она использовала для встреч с Дереком, место, где она хранила подарки, которые не хотела, чтобы Ричард видел, место, где она шептала, смеялась и чувствовала себя умной. И это не было ее, никогда не было. Он позволил ей играть в арендатора, дал ключи, позволил украсить, дал ей иллюзию независимости. Но каждая бумажка имела его отпечатки пальцев за кулисами.
Она была гостем, безбилетником с разрешения. Теперь разрешение было отозвано. И единственное, что было более унизительным, чем осознание того, что ее выселяют, это осознание того, что ей разрешили находиться здесь. Как арендатору в симуляции, построенной так, чтобы взорваться в тот момент, когда она почувствует себя слишком комфортно. Ее телефон зазвонил. Письмо. Тема. Подтверждение цифровой почтовой комнаты. Кайкс Холдингс, LLC. Возврат средств обработан для старого номера счета аренды 804. Средства возвращены согласно пункту о возврате средств, согласно протоколу расторжения. Дата? В тот же день, когда она сказала Ричарду: «Мой бывший все еще знает, как со мной обращаться». Она уставилась на экран. Он не просто реагировал, он рассчитал время. Он выдернул доски под ногами, как только она подумала, что научилась танцевать. Наталья уронила уведомление о выселении. Впервые ей нечего было сказать. Наталья как раз наливала себе третий бокал вина, когда зазвонил звонок. Сначала она не двигалась, просто сидела на диване своей теперь мучительно временной квартиры. Голые стены, наполовину распакованные коробки, ваза с умирающими розами. Она купила их из упрямства. Вино плескалось в ее бокале, как будто пытаясь сбежать. Звонок зазвонил снова. Более срочно. Она подошла к панели, нажала на динамик. «Да, это я». Голос Джены был резким. «Открой дверь». Наталья пропустила ее, сбитая с толку. Джена никогда не говорила таким тоном, если только что-то не было очень плохо. Через минуту дверь распахнулась, и Джена ворвалась, как будто только что вышла с места преступления. «Я звоню тебе уже 2 дня», — прошипела она. Наталья моргнула. «Я была занята чем? Выселением из твоей собственной страны грез». Лицо Натальи помрачнело. «Ты не имеешь права меня поучать». Дженна даже не дрогнула. Она прошла прямо к кухонному острову и бросила толстую папку из манилы. «Тогда пусть это сделает». Наталья уставилась на нее. «Что это?» Глаза Дженны были широко распахнуты, не мигая. «Доказательство того, что тебя стерли». Наталья выпустила сдавленный горький смешок. «Он блефует. Это все показуха. Умеренный приступ ярости в замедленной съемке. Ему надоест». Дженна не улыбнулась. «Нет, он не блефует, он стратегически мыслит. А ты все еще застряла в первом эпизоде своего собственного ситкома, в то время как он уже снимает финал». Наталья схватила папку, открыла ее. Сердце колотилось. Внутри скриншот, панель входа, безопасный сервер, внутренний административный портал, заголовок наверху. Отмененный доступ супруга. Завершено. Идентификатор отправки. Временная метка, ее имя, ее старый адрес электронной почты, ее архивные коды авторизации. Статус. Привилегии доступа отозваны навсегда. Колени Натальи подкосились. Дженна подошла ближе, голос тихий. «Он подал это в ночь, когда ты сказал эту вещь о своем бывшем». Наталья покачала головой. «Нет, нет, это... Он не может просто стереть меня из наших счетов». «Он не стер», — сказала Дженна. «Ты стерла себя. Он просто подал документы». Наталья ухватилась за край счетчика. «Что еще там есть?» Дженна не моргнула. Отзыв доверия, обновление бенефициаров наследства, переопределение медицинских директив, удаление экстренных контактов. Все. Каждый канал, где твое имя когда-то стояло рядом с его, исчез. Ты больше не его жена ни в одной юридической системе, которая имеет значение. Ты даже не контакт. Наталья почувствовала, как сужается ее взгляд. Уши заложила. Он разводится со мной, не разводясь со мной. «Нет», — сказала Дженна, голос едва слышен. «Он тебя растворяет». Молчание повисло между ними, как заряженное ружье. Наталья подняла скриншот, сканировала мелкий шрифт, ища лазейки. Портал был связан с юридической фирмой в Бостоне, бутиковой фирмой, специализирующейся на реструктуризации активов руководителей. Она вспомнила название. Ричард однажды упомянул их за ужином, что-то о тихих выходах.
В то время она рассмеялась и сказала, что это звучит как роскошный хоспис для богатых людей. Он улыбнулся, не ответил. Он уже выбрал фирму, уже выбрал дверь. Уже исключил ее из всего будущего, которое, как она предполагала, ей принадлежало. «Он не делает этого, чтобы причинить тебе боль», — сказала Дженна, внимательно наблюдая за ней. «Он делает это, чтобы очистить стол, как будто ты — файл, который нужно архивировать. Без скандала, без публичного беспорядка. Просто удалить». Наталья покачала головой. В ее голосе появился маниакальный оттенок. «Он не может просто уничтожить брак. Есть законы, права, общее имущество, которое он защитил 6 месяцев назад». Дженна перебила. «Ты подписал документы. Ты их не читала. Ты думала, он скучный, безвредный, легко обойти». Руки Натальи сжались вокруг папки. «И что? Я просто все теряю. Он может притворяться, что меня никогда не существовало. Дженна, нет. Ты все еще существуешь. Просто не в той комнате, куда он входит». Дверь за ней скрипнула. Здание сдвинулось. Где-то дальше по коридору кто-то засмеялся. Все звучало далеко. Наталья опустилась на стул, глядя на папку, как будто она могла загореться. «Ты сказала, что он не устраивает грязных драк», — прошептала она. Дженна кивнула. «Он не устраивает». Наталья подняла глаза. Голос был пустым. «Тогда что это?» Дженна помолчала. «Это архитектурное возмездие. Такое, которое ты не видишь, пока не поймешь, что стоишь в доме, который уже признан аварийным». Наталья не плакала. Пока нет. Потому что где-то под всем отрицанием она поняла, что приняла тишину за слабость. И Ричард просто ждал, пока фундамент сгниет, прежде чем снести ее из своего будущего. Наталья не могла спать. Не из-за вины. Она еще не полностью приняла эту эмоцию, но потому что тишина становилась слишком громкой. Это было не только отсутствие сообщения от Дерека или то, как Дженна ушла, не попрощавшись. Это была пустота, которую создал Ричард. Она распространялась, поглощая части ее жизни один за другим, согласно юридической статье. Ей нужен был рычаг. Что-нибудь. Хоть что-нибудь. Она села в постели, взяла телефон и начала копаться в своих голосовых заметках. Где-то там она помнила, была запись, которую она сделала месяцы назад. Она даже не могла вспомнить, почему. Возможно, это должно было быть доказательством эмоциональной отстраненности Ричарда. Или, может быть, это был один из тех пьяных моментов, когда она думала, что была очень смешной. Файл назывался «Лол Рич Игнор». Она нажала «Воспроизвести». Звук потрескивал мгновение. Затем раздался ее собственный голос, яркий, самодовольный, записанный на мягкий звон бокалов с вином. «Знаешь, может, я оставлю Дерека на стороне, ты едва ли заметишь. Ты так занята алфавитным порядком в чертовом морозильнике». Затем голос Ричарда. Тихий, усталый. «Ты думаешь, это смешно?» Она хихикнула на записи. «Раньше у тебя было чувство юмора, детка. Расслабься». Еще одна пауза. Затем снова Ричард ровным тоном. «Ты хочешь этого брака или тебе просто нравится, как он украшает твою налоговую декларацию?» Снова ее смех. «Боже, ты драматична. Расслабься». «Я просто шучу». Она должна была остановиться. Наталья уставилась на телефон в своей руке, как будто он начал источать яд. То, что когда-то было легкомысленной шуткой, теперь звучало как признание, оружие. Что-то, что такой человек, как Ричард, мог бы положить на полированный стол в тихом зале суда. Что-то, что упало бы как камень. Она проверила метаданные. Запись 8 месяцев назад. Тогда она не знала, что Ричард все еще имел доступ к общему облачному хранилищу. Она не думала дважды о синхронизации резервных копий. Телефон делал это автоматически, загружая все в их общий диск, включая эту заметку. Она открыла учетную запись общего облака и проверила журнал доступа. Ричард скачал файл 3 дня назад. 3 дня назад. Ее сердце остановилось. Она бросилась к своему ноутбуку, пытаясь отозвать доступ, удалить файл, вытащить его откуда угодно, где он мог его сохранить, но было слишком поздно. Лошадь ушла из конюшни,
А она стояла там с сломанным замком в руке, притворяясь, что у нее все еще есть ворота. Она попыталась рационализировать это. «Это просто шутка», — пробормотала она вслух. «Никаких имен, никаких дат, никаких доказательств, что что-то произошло». Но это было больше, чем шутка. Это был ее голос, ее смех, ее точный тон, полный насмешки в прямой ответ на вопрос ее мужа о целостности их брака. И в юридической битве тон имел значение. Особенно, когда ты пытаешься аргументировать в пользу супружеской поддержки. Ее адвокат уже предупредил ее. Если он это документирует, а вы добиваетесь алиментов или сохранения активов, вам лучше быть чистой. Судьи не любят лжецов, они ненавидят манипуляторов. И теперь у вас есть голосовая заметка, помеченная ее же самодовольным почерком, которая звучит как «улика А» в психологическом профиле супружеского мошенничества. Она открыла свои сообщения и начала набирать Дженни. «Ты помнишь ту запись, которую я сделала о Ричарде насчет Дерека?» Она удалила, переписала. Гипотетически. Если бы кто-то записал разговор, где они шутят об измене, можно ли это снова удалить? Это не имело значения. Ущерб уже был нанесен. Ричарду не нужно было ничего говорить. Ему нужно было только сыграть этот клип в нужной комнате, с нужным молчанием до и после, и позволить ему усвоиться. Наталья уткнулась лицом в руки. Это был не какой-то скандал в таблоидах с криками и тушью, стекающей по щекам. Это не было слезное признание перед камерами. Это была медленно рушащаяся фундамент башни, съеденная изнутри. И самое худшее, она сама построила половину опор шуткой, усмешкой, своим собственным чертовым голосом. Она ходила взад и вперед, затем резко остановилась, а сознание ударило ее как пощечина. Если бы у Ричарда была запись, ему не нужно было бы говорить ни слова в суде. Ему даже не нужно было бы спорить. Он просто подождал бы, пока она подаст заявление о чем-либо. Алименты, имущество, поддержка, что угодно. Затем он тихо подал бы файл. Позволил бы записи говорить. Позволил бы судье услышать сарказм. Позволил бы системе, которую он уважал гораздо больше, чем она когда-либо, сделать свою работу. Она превратилась бы из обиженной жены в документированную прелюбодейку за 12 секунд. Наталья рухнула на диван, глаза стеклянные, телефон выскользнул из пальцев. Она не просто вырыла себе могилу. Она сама себя озвучила, делая это. Ей потребовалось 3 часа, чтобы составить электронное письмо. Наталья уставилась на мигающий курсор, как будто он был ей чем-то обязан. Она начала с «Ричард, пожалуйста». Удалено. Попробовала снова. «Мы можем поговорить как взрослые». Тоже удалено. Каждая версия казалась либо слишком манипулятивной, либо слишком пустой. В конце концов, она напечатала то, что, вероятно, было ближе всего к правде. «Я тебя больше не узнаю. Я знаю, что совершала ошибки, но это кажется несправедливым. Мы годами строили жизнь. Мы были партнерами». «Ты не думаешь, что я заслуживаю хотя бы разговора?» Она перечитала его 5 раз, нажала «Отправить» и немедленно пожалела об этом. Но не так сильно, как жалела о навязчивой проверке почтового ящика в течение следующих 48 часов. Ничего. Никакого ответа. Никакого сообщения. Даже уведомления о прочтении. Она обновляла свой почтовый ящик снова и снова, пока само действие не стало ритуальным, как будто, если она просто посмотрит достаточно пристально, он будет вынужден ответить. На 3-ю ночь, невыспавшаяся и нервная, она услышала сигнал. Ее глаза метнулись к экрану от Litigation @leonardharlow.com. Тема «Закрытие». Она открыла его. Уважаемая мисс Брэдфорд, настоящая фирма была нанята для представления интересов мистера Ричарда Карлайла по всем вопросам, связанным с прекращением финансовых и юридических связей с вами. Мы убедительно просим, чтобы вся дальнейшая переписка направлялась в наш офис. Любой личный контакт может быть истолкован как домогательство и будет рассматриваться соответственно. К этому сообщению прилагается исчерпывающий аудит всех общих активов до и после брака. Это включает закрытые совместные финансовые счета, переданные или переназначенные общие объекты недвижимости,
реструктурированные и юридически вышедшие из партнерств бизнеса и ООО, отозванные медицинские, юридические и страховые разрешения, трасты и пенсионные счета разделены или отозваны. Этот отчет был рассмотрен независимыми аудиторами и подан соответствующим хранителям. Никаких текущих споров не осталось. Никакие активы не ставятся под сомнение. Настоящее сообщение служит официальным уведомлением о том, что мистер Карлайл считает все личные и юридические главы с вами закрытыми. Благодарим вас. Бенджамин О. Харпер, юрист, Леонард Харпер, энд Росс ЛЛП. Наталья уставилась на слова. Рот открыт, но молчалив. Она прокрутила вниз. Прилагался PDF. 86 страниц тщательно детализированных счетов, временных меток, журналов снятия средств, переименования документов на собственность, подтверждений закрытия из банков, подписей хранителей. Все учтено, все связи разорваны, нет места для. Он сказал, она сказала. Никаких обвинений для использования, никаких лазеек для эксплуатации, даже ни одной опечатки. Он задокументировал смерть их брака как судебный эксперт. Даже заголовок письма «Закрытие» был хирургическим. Там не было сказано «окончание», не было сказано «развод». Там было сказано «закрытие». Как проект, который превысил бюджет, затянулся слишком долго и, наконец-то, был закрыт. Бизнес-термин, отмеченная галочка. Она прокрутила снова, в надежде найти что-то большее. Заметку, подпись. Единственную строку его собственными словами. Ничего. Единственным следом его было отсутствие эмоций. Наталья откинулась на жесткий диван своей квартиры и почувствовала весь вес того, что он сделал. Не громко, не мстительно, а точно. Это была не месть. Это было административное уничтожение. Она держала юридические документы, но на самом деле она держала надгробный камень. Ричард не игнорировал ее. Он увековечил ее, а затем архивировал ее под заголовком «Дальнейших действий не требуется». В квартире снова стало холодно. Не из-за погоды. Лето все еще цеплялось за окна, но от тяжести неподвижности. Наталья не включила ни одного света. Бутылка вина лежала наполовину опустошенной на кухонном столе. Занавески были задернуты, но не из соображений конфиденциальности. Скорее потому, что солнечный свет, дерзнувший проникнуть в комнату, казался неуместным, когда ее мир рушился во тьме. Она сидела на диване босиком, укутавшись в старую толстовку Ричарда из колледжа. Иронично, учитывая, что раньше она подшучивала над ним за то, что он носил ее по дому. Теперь это была единственная вещь, которая еще сохраняла запах его жизни. Ее жизни. Их жизни. Тишина была оглушительнее любого крика, которым они никогда не обменялись. Она отдавалась эхом в ее костях. И тут — бам! Входная дверь распахнулась с такой силой, что ударилась о дверной стопор и отскочила. Дженна ворвалась, как торнадо, окутанная недоверием. Лицо ее было бледным, как полотно, одна дрожащая рука сжимала свернутую газету. Наталья вздрогнула. «Господи, Джен, ты идиотка!» — воскликнула Дженна. Голос ее срывался. «Думаешь, он просто ушел?» Наталья медленно моргнула. Его нет. Он не отвечает. «Адвокат», — Дженна бросила газету. Она проскользила по стеклянному журнальному столику и ударилась о колено Натали. «Прочти». Натали вздрогнула, затем медленно развернула газету. Первая полоса. Жирный заголовок. Империя недвижимости жертвует $3 миллиона в виде собственности женскому приюту имени экс-супруги, согласно пункту о неверности. Под ним было фото. Церемония перерезания ленточки. Улыбающиеся женщины. Новое учреждение. А позади них, в темно-сером костюме и синем галстуке, стоял Ричард. Не сиял, не позировал, просто был там, присутствовал собранный, призрак, которого она больше не могла преследовать. Дыхание Натальи перехватило. Она прочитала статью или пыталась. Ее взгляд скользил по фразам. Анонимно, но подтверждено, что структурировано Карил Холдингс. Пожертвование обработано через ООО, связанное с бракоразводными пунктами и положениями о моральном поведении.
Внутренние документы называют Натали Брэдфорд поведенческим триггером для активации пункта. Ее имя в печати увековеченное, связанное не с благотворительностью, а с причиной ее существования. Он не писал пост мести, не снимал видео, чтобы рассказать все. Он воздвиг монумент тому, что она сделала, и вырезал ее имя на фундаменте. «Он использовал тебя», — прошептала Дженна. Голос дрожал. «Он использовал твое предательство как юридический рычаг для активации спящего пункта в трастовом соглашении. Это здание не просто было пожертвовано, оно было конфисковано. Он структурировал это так, что в момент, когда ты нарушила верность, собственность перешла к цели, к которой ты никогда не смогла бы прикоснуться». Губы Натали приоткрылись, но слов не было. «Он построил здание», — продолжала Дженна. Глаза ее блестели. «Назвал его в честь своего пункта о восстановлении. Юристы уже называют это знаковым событием в области частных имущественных споров. Его будут изучать». Наталья крепче сжала толстовку. Ногти впивались в швы. «А ты?» — осеклась Дженна. «Ты думала, что выигрываешь. Ты насмехалась над ним, пока он писал завещание». Наталья ахнула. «Он не может. Он использовал мое имя». «Нет», — сказала Дженна ровно. «Он использовал твои поступки. Имя было просто подписью». Тишина, тяжелая, окончательная. Наталья уронила газету. Она затрепетала и упала на пол, словно обвинительное заключение. Она рухнула на колени, глядя перед собой невидящим взглядом. Он стер ее из своей жизни, но вписал в историю. Не как жену, не как партнера,